очень говорю быстро, потому что мне надо снимать видео. Да, именно видео. Короче, приятного просмотра. Это нелюбимая матерью дочь. Моя версия. Да, прикол, моя версия, да. Все. Смотрите, приятного просмотра еще раз, да. О боже, и это моя сестра. О боже. И это моя мама и сестра. Я в шоке. Через 3 дня они собрались, пошли домой. Дальше смотрите сами. Ха. Давай, дуренька, у тебя получится. Не получится. Не волнуйся, доченька, ты еще встанешь. И пойдешь, не волнуйся. А то вообще еще не вставала. Я. Итак, прошло 5 лет. Им бы 15. Заплети меня, заплети. А день сделай макияж. А если не буду тебя не заплетать, не одевать, да и не красить, что будет мне? На, получай. Готова к полету? Нет, не надо, пожалуйста, не надо. Надо. Нет. Лети, птичка. Это все она все. Ну, сейчас ей попадет. Кто это сделал? Она. Ну все, ей капец. Иди сюда. Ой, сейчас и мама полетит. Эй, что ты делаешь? Отпусти. Пока, мам. Ну, короче, в школе. Будешь парнем? Не, я хз почему, но ты страшная. А вот твоя сестра хз почему мне нравится. И она красивее тебя. Я тоже хз почему. Он действительно думает, что я буду его девушкой. Дома. Она украла моего парня. Доченька,
Сейчас она получит. Ну ты же взрослая сейчас. Могла бы и сама ей отомстить. Мама, ты в курсе, что даже когда я ее пыталась пнуть, я улетела. Да, в прямом смысле. Ладно, она летела для тебя. А ты вообще в космос улетела? Ну да, и что? Но это не меняет факта. Просто сейчас я отомстим. Хорошо. Стоять! Куда ты? Режим игнор. Сейчас ты у меня получишь. Режим плаксы включить. Всем привет! Я вернулся в самый неподходящий момент. Я король какого-то фига в 21 век. Я королева? А моя миленькая дочечка принцесса? Ты бьешь детей. Все, развод. А моя доченька принцесса. Вот и все. Доченька, быстрей попрощайся с этими и быстрей. Я тебя жду в нашем лимузине карете. Мама, я хочу быть принцессой тоже, как она. Почему она принцесса, а не я? Ну это невозможно.